Всем привет, пацаны, короче, прикупили мы ништяков вчера, съездили в другой город, затарились на 1800 рублей, и что же мы купили? Купили мы, во-первых, тормозные диски передние, тормозной суппорт, в сборе там колодки почти новые, но не новые, короче, скоба в комплекте и еще 3 передние стойки. Почему я купил стойки? Потому что у меня разъебала одну стойку конкретно, и одна из них рабочая, одна полурабочая, одна вообще заклинившая. А почему я их взял? Я их буду, короче, переделывать под масляные стойки, буду совмещать с вазом, там, ну, что-нибудь так мучить, в будущем укорачивать, короче, типа короткоходки будем делать. Вот, сейчас будем менять тормозной диск, будем менять колодки сразу, наверное, и будем, скорее всего, будем менять сейчас стойку. Стойку будем менять, потому что она у меня заебала, она стучит, короче. Вот. Сейчас, короче, приступаем. Снимаем сначала колесо, потом меняем, короче, стойку. А вот сама стойка. Так, номер стойки. Тэш Ас какой-то. Вот номер там. Он рабочий. Вот марка еще есть, вторая. Как бы оригинал, типа Made in Germany. Вот суппорт в каком состоянии. Вот сами видите колодки, в каком они состоянии. Износ минимальный у них. Суппорт рабочий. Взял на запас, мало ли разъебется, короче, будем менять сразу. Так, тормозные диски. Этот потоньше стал уже, так на запас оставим. Вот этот вот мы будем ставить, этот потолще. Сейчас я вам покажу. Там что у меня случилось. Так, как раз вот видать, видите трещину? Пошла по трещине, короче, и она уже вообще тонкая стала. Так, колодки вроде как нормальные, но посмотрим, сейчас будем менять, не будем. Вот тут трещины. Трещины появились из-за того, потому что у меня работают только передние тормоза, поэтому такая хуйня вот происходит. Диск вибрирует, вибрации жесткие при торможении, иногда даже просто едешь, она когда жестко тормозишь, и она начинает уже нагреваться, как бы, и начинает бить. Вот, колодки, скобы нету, вот скобы и с той стороны нету. Сейчас будем смотреть, в какую сторону сначала поставим, а вторую я сам буду делать. Ну, короче, пацаны, сейчас вкратце я вам расскажу. Короче, снял колесо. И сейчас, короче, будем снимать. Вот проставки у меня есть. Проставки снимем. Потом скинем суппорт. Попробуем открутить стабилизатор. И потом уже там до стойки недалеко, там 3 болта и сверху 3 болта я откручиваю. Вот. Ну, короче, приступаем. Открутил все болты, осталось только сверху вот 3 болта. Это тоже ослабил, как бы, опорник. Вот эти откручиваем и скидываем, короче, стойку уже. Сейчас снизу 3 болта, вот там 3 болта, скидываете суппорт на 2 болта, и тут одну гайку, верхний или нижний, это не важно. Скидываете, как бы, тут датчик АБС или, по-моему, АБС, или как бы датчик износа колодок, и как бы скидываете сам суппорт, повесите туда. Вот, сейчас покажу 2 болта, где. Вот 2 болта, они вот эти вот, раз и 2, вон там, вот эти 2, там 2 болта, и снизу, короче, сейчас, блин, тут не видно, вот тут они, короче, 3 болта, вы увидите их откручиваете, и вот как бы сам стабилизатор, вот верхняя гайка, как бы, вот она. А я открутил нижний, потому что верхний что-то тут неудобно мне стало. Вот это надо будет скинуть, сейчас датчик АБС. И как бы скидываем стойку саму. Дело было в том, что вот эта гайка чуть-чуть расслабилась, и, короче, сам патрон внутри бултыхался. Стойка самая рабочая. Сейчас все соберем. Обратно все поставили. Сейчас поставим новый тормозной диск, бушный, и поставим новые колодки. Вот, сейчас собираем все обратно. Все уже закрутить. Сейчас тут закрутим и снизу уже начинаем закрутить все. Ну вот, короче, пацаны, осталось только поставить колесо.
Все собрал. Все, поставил новый тормозной диск, новые колодки. Ну и все. Короче, на этом заканчиваю. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. В чем была проблема? Еще раз повторюсь, проблема была в том, что гайка как бы даже не отвернулась, она как, блядь, вот эта стойка, короче, миллиметр, потом увеличивался, как бы металл подстукивался, и сам патрон начинал болтаться. Может, от времени, от вибрации, и откручивался этот болт, а гайка, которая стойку патрона затягивает. Вот, из-за этого был такой жесткий стук.